Всем привет, дорогие подписчики моего канала. Сегодня мы поиграем в Pet Birds. Наверное, все знают эту игру. Она, кстати, платненькая. $1 стоит для iPad. Не знаю, что я строю. Кстати, я прошел уже 2 локации. Не знаю, что я строю, серьезно. Что-то. Наверное, это шедевр. Да, это и что я построю? Ну да, вы застряли, понятно. Я не знаю, что я построил. Ой, как я обожаю эту игру. Закономерности такие классненькие. Может, надо просто поставить такую палку. Потом вот так. Потом вот так. А потом вот так снова. А у меня 2 осталось, капец, не хватит. Ладно, может, можно вот так как-то. Да что я построю? Да. Ну что ж, давайте поиграем в другую локацию. Давайте играем вот первую локацию сейчас. Ой, извините. Ну, хотя в этот уровень. Ладно, поиграем в этот уровень. Я вроде его уже проходил. Ладно, пройдем его. Так. Так и так. Ладно. Короче, сейчас будем проходить первую локацию. Первая локация. Все, мы знаем все. Вот. 5 минут назад. Да. Прошел первую локацию. Так, может так надо? Нет. Вот так? Да, вроде так. Ух ты. Прикольно. О, зачем я снимаю? 10 минут назад. Ой, надеюсь, я долго не буду проходить эту игру. Да. Ладно, сейчас построим нормально. Надеюсь, получится. Ну, получилось, но мост не классный. Ну, не такой себе. Кстати, почему я снова снимаю? Что такое? 1 час назад. Вы что, издеваетесь? Короче, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Глеб Зиновьев. Всем пока.